Вот, горение пилеты в камине. Общий вид камина. Можно прикрыть. Сразу мгновенно утихание. Дрова горят значительно красивее. Ну и пилета тоже неплохо. Чистота стекла видно. Работает функция чистое стекло. Обыкновенное каленое стекло работает по температуре. Ну и по температуре не такая же высокая. Меньше, чем стальные стенки. Великолепный мини-камин. Хотя бы я не сказал, что мини. 50 литров объема, это не мини, наверное.